Здравствуйте, дорогие друзья! Мы продолжаем наши беседы у камина, но сегодня мы немножко изменим тематику. Камин мы оставим холодным. Мы его обязательно затеплим от четверговой свечи или от благодатного огня в светлые и радостные пасхальные дни и возрадуемся главному празднику праздников и торжеству из торжеств. Но сейчас у нас должно быть немножко другое настроение. И пусть этот холодный камин тоже будет образом человеческой жизни. Ведь мы тоже чем-то подобны огню. Пока живем, кого-то греем, кому-то светим, а когда погаснем, становимся прахом. И этот прах – это тоже образ, и библейский образ. Был такой город Ниневия, и в него пришел пророк Божий Иона. Он ходил по улицам города и говорил одну фразу: «Через 40 дней Ниневии не будет». И люди услышали его слова. Они сняли праздничные одежды, облеклись в рубище, а голову посыпали пеплом. И наложили на себя пост, и постились все, от человека до скота, от раба до царя. И Господь увидел их покаяние и сохранил Ниневию. И вот мы с вами в дни Великого Поста должны подумать о своей жизни, о том, что мы, в общем-то, смертны. И когда-то, может быть, эти времена и не так далеки, как бы нам хотелось, как когда-то нас не будет. И вообще задумались, для чего мы живем? Для чего нам дана жизнь? И есть ли в нашей жизни праздник? И вот давайте мы с вами поговорим сегодня об этом. Душа моя, восстань, что спи. Вот если мы соберем с вами вместе всех наиболее ярких и главных героев Библии, Священного Писания вместе, от Авраама, детей его, сродников, от Иова Многострадального до пророка Ионы, до Илии пророка, и далее, уже до Нового Завета, то получится такой как бы удивительный фильм или икона с такими многочисленными клеммами. И такая икона, в общем-то, в церкви есть. Это покаянный канон преподобного Андрея Критского. В этом каноне Андрей Критский сравнивает царя и пророка Давида с иконописцем. Он говорит, что он написал чудную икону, покаянный 50-й псалом: «Помилуй меня, Боже, по велице милости Твоей, по множеству щедрот Твоих». Но дело в том, что сам Андрей Критский, он тоже иконописец. И это удивительный канон, пронизанный чувством покаяния. И он нам приводит этих всех персонажей вместе
продвигая нас к одному чувству покаяния, изменения своей жизни, напоминая нам о том, что мы смертны, что, собственно, конец нашей жизни не так уж далек. Душе моя, восстань, что спиши, конец приближается. Вот теперь у меня к вам неожиданный такой вопрос. Слушайте, а вам никогда не снился такой странный сон, что вот вы будто бы находитесь в каком-то публичном месте, на площади, в многолюдном городе, но при этом вы совершенно обнажены, и вам неловко, и вы хотите спрятаться. Я оставляю этот вопрос без ответа. Просто сейчас прочитаю из канона Андрея Крицкого маленький кусочек. «Ныне я изорвал мою первую одежду, которую соткал мне Спаситель в начале, и потому лежу нагим. Я облегся в изорванную одежду, которую соткал для меня змей коварством, и потому стыжусь». Вот такой сон может свидетельствовать о том, что наша душа в нас плачет. В нас нет прикрытия добрых дел. И как бы мы ни были успешны в этой жизни, пред Богом мы обнажены в своих грехах. А сейчас неожиданный такой поворот мы с вами сделаем. Поговорим о фильмах, о кинематографе. Я уже сказал о том, что вот покаянный канон Андрея Крицкого чем-то похож на фильм. И я хочу сказать вам о двух фильмах, о своем самом любимом и своем самом нелюбимом фильме. Естественно, это очень субъективно, и, конечно же, я могу быть и не прав, у каждого может быть свои привязанности, симпатии, антипатии, но я говорю о себе. Так вот, мой самый любимый фильм – это «Калина красная» Василия Макаровича Шукшина, а нелюбимый фильм – это «Покровские ворота». Я повторяю, что это субъективно. «Покровские ворота» – очень талантливый фильм, и там играют замечательные актеры. Но вот мне не нравится главный герой, вечно суетящийся Костик, не оставляющий ничего для размышлений, сыплющий словами. Его холодная, как замороженная в морозилке рыба, невеста Маргарита. Но более всего мне не нравится фраза, которая как бы должна в нас вызвать чувство юмора и смех. Там есть один персонаж, который говорит такие слова, обращаясь к главному герою, к Хобутову: «Жизнь дана нам не для радости, а жизнь дана нам для совести». Живут не для радости, а для совести. Ну, задумайтесь. А вообще, может быть радость, если что-то не в порядке с совестью? Может быть разное состояние у человека. Это может быть кайф, это может быть состояние веселья, безумного веселья в том числе, когда мы стараемся забыться, уйти от самих себя, от своих проблем. Но я вот говорю именно о радости, о празднике, о главном празднике. Если у вас все хорошо, как у героя романа Достоевского «Бесы» Николая Ставрогина, он, когда совершил, наверное, самый страшный грех в своей жизни, совратил девочку, он видел через стекло этой комнаты двор, пейзаж. Там все было замечательно. Только на этом стекле сидел маленький красный паучок.
И потом, когда прошло какое-то время, все у него было хорошо, никто его не подозревал ни в чем, он был успешен, и даже совесть его не мучила. И вот он был за границей, смотрел на прекрасные там швейцарские, по-моему, пейзажи, на удивительный ландшафт. И тоже было все замечательно, красиво в этой картине жизни. Но на этом фоне был маленький красный паучок. И вот, собственно, время поста – это не время диеты, голодания. Хотя нужно поститься, нужно ходить в церковь, принимать участие в богослужении, молиться. Но все это средства, а цель одна – очистить себя от этих паучков, очистить свою душу, чтобы слова Господа устами Исаии, пророка, «Измыйтесь, и чисты будете», стали нашим достоянием, чтобы вот эта духовная баня коснулась каждого из нас, чтобы нам обрести настоящую, подлинную чистоту. А вот в фильме «Калина красная» там как главная тема-то, как ни странно, это как раз она лейтмотивом идет, тема праздника. А есть ли он в жизни? И становится понятно, о каком празднике говорит главный герой и сам автор Шукшин. Это, конечно же, Пасха. Это читается уже по проснувшейся природе. Там ни слова, конечно, нет об этом. Это и быть не могло в 1974 году. Но все пронизано этим состоянием. От плачущих весной берез до расцветших яблоневых садов, до этой удивительной красоты проснувшейся природы, которая, конечно, говорит о просыпающейся душе человека, главного героя. И катарсис, потрясение, когда он на холмике, как на могиле, плачет и клянется, что он станет другим. После встречи с матерью, когда он не смог признаться, что он ее сын. На фоне храма понятно, что это плач о душе. И он, конечно же, обретает этот праздник через смерть, искупив свои прежние грехи кровью. Но он, конечно же, обретает этот главный праздник своей жизни. А вот ты радоваться умеешь, нет? Ты тухлое твое дело, сынок. Чего радоваться? Чего говоришь? Чего говорю особенно радоваться-то? Ну, это я, брат, не знаю, чего радоваться. Умеешь радоваться, радуйся, не умеешь, так сиди. Тут не спрашивают. И я хочу вас пригласить в этот праздник. Давайте мы сами почистим себя покаянием, подготовим себя к этому главному событию не только в церкви, но и в жизни каждого человека. Обретем с вами этот праздник, праздников праздник и торжество из торжеств. Возрадуемся светлому Христову воскресению и затеплим огонь не только у камина, но и в сердце своем тоже.